Друзья, добрый день! Сегодня к нам заехала RX 450 F-Sport гибридный 2021 года. Электронные стойки. Сейчас проверяем. Амортизаторы полностью уснувшие. Сопротивления, получается, практически в нем нету. Клиент жалуется на жесткость. Сейчас после ремонта тоже этот снимем. Вот F-Sport. Задний тоже сейчас снимаем. Друзья, родные амортизаторы не теряйте, не выкидывайте. Ни один амортизатор эти оригиналы не заменит. Вам их четко с гарантией восстановим. Гарантия у нас полгода. Мы находимся Льва Толстого, Молодая гвардия. Родные не теряйте. Результат покажем.